тебя вот набор будет. Под платье что-то раз поменяла. Вот скотина. Вот тварь. Вот тварюга. Ну-ка останови его, тварь эту. Ебать. Пиздец. Нихуя. Классно. Не обязан. А как хуй его знает, как у чуваков все налажено. Но после этого, видишь, Моя, брат. ебать! Сколько раз же я тебе говорил, ебать, брат. А? Подожди, механик, ты живой? Смотри, все щелкают, блядь. Ну шо, блядь. Зеленые, как всегда, молодцы. Получилось, нет? महबूब दे देखने को